Продолжаю. Вот, конечно, вот эти аммониты, это дальние родственники Т-екса. То есть Т-екс только у меня в кармане есть. Аммонит — это дальние родственники. Из всех аммонитов только один сохранился, там было их 600. Ну и хочется тоже сделать замечание по поводу мелового периода. Значит, суша, которая была, это не вот эта суша Южный берег, да, а вот дальше. Она идет от Качи где-то до половины Симферополя. То есть она проходит сюда, она просто поднялась, и тот слой, который от половины Симферополя до Южного берега, он просто был в прибое и размыт. Поэтому ничего найти из мелового периода в том периоде нельзя. Ну, памятник меловому периоду есть в Керчи и в Севастополе. Последний день жизни динозавров, когда остались только вот эти маленькие плацентарные млекопитающие. Мы от них произошли.